Смешно, право, как вздумаешь. Говорят, будто мельница без колдуна стоять не может. И мельник, где всяко непрост. Мельники, где все знаются с домовыми, и домовые у них как черти ворочают. Какой сумбур, Меля! Я сам коренной мельник. Родился, вырос и состарился на этой вот самой мельнице, и ни одного домового срода и в глаза не видывал. А коли молвить правду, ежели кто людей гораст за нас водить, то и все колдовство тут. Все колдовки и колдовки, те же делают уловки. Много всякого есть броду, наговаривают воду. Решетом вертят мирянам и живут таким обманом, как и аз грешный. Вот и гость ко мне, сам Филимон, однодворца сын, ни крестьянин, ни дворянин. На сей день будет поживка. Будь дорога доброму молодцу! Челом бью, старинушка. Это он, та ворожейка, надоть у него поколдоваться. Что, старинушка, хочу спросить тебя? О чем поволишь? Расскажу тебе я свату своему, отчего так больно сердцу моему. Стал забыть, дружище, так я думушку свою пред тобой не потаю. Не таи. Не таи, ничего не таи. Я твою беду руками разведу. Ну, им быть так. Задумал я, добрый молодец, жениться. И пришла мне одна красная девица по обычаю. Невелика беда. Да как невелика? Коли отец и мать ее друг с другом не согласны. Старухе-то истори случилось быть дворянского отродью. Так она ту спесь и по сей день из головы не выкинет. Подавай ей для дочки жениха дворянина. Ну и лих с ней. А старик-то что? А старик дочь за детину хлебопашца выдать хочет. Вот я и прибрел к себе кручину размыкать. Придумай, пригадай, выдадут ли за меня Анюту. Мне без нее хоть в воду. Погадать можно. А как, например, будет ли от тебя что? Да я тебе плательщиком буду. На посуле, как на стуле, посидят да не поешь, так живот не будет свеж. Посидят да не поешь, так живот не будет свеж. Ну, изволь тебе. Что ж ты мне скажешь? Это только-то. Шалишь, без полтина от меня не отъедешь. Ну, изволь еще. Что ты мне теперь скажешь? Становись лицом к солнцу. Так. Окстись два раза справа налево. Так.
Повернись три раза против солнца. На что бы так? На что? Для ворожбы надо. Вертись, тебе говорят. Ну, изволь, пожалуй. Раз, да. Два, три. Так, есть ли у тебя плат ручной? Есть, вот. Повяжи глаза натуго. Еще дюжее. Вот так. Теперь стой. Да не шкни. С места не двигайся. Никому не аукайся. А я к старшому пойду. К старшому? А долго ли мне стоять-то? Стой, доколе не вернусь. А песню спеть в потребу ли будет? Ну, про себя курлыкай, а на голос не выводи. Всполошишь их всех. Ну, стой же плотно, а то быть худу. И то стою, как пень. Только не пужай для ради бога, дедушка Фадей. Дедушка! Дедушка! Ушел. Эдакая причина, ничего не видя, весь трясусь со страху, ровно хвост овечий. Пустой, и не так еще затрясешься. Пойду, коли железо принесу. Чтобы не так страшно было, спою песню потихоньку. Какую песню ходил молодец на пресню под вечерок, путь недалек, под вечерок, путь недалек, ходил молодец на пресню из Всесвятского села под вечерок, путь недалек. Под вечерок путь недалек из Всесвятского села. Эх, красная девка там жила, девка душа там хороша, девка душа там хороша. Эх, красная девка хороша, молодца с ума свела, девка душа там хороша. Накати, краса! Раступись, вода! Растворись, мельница! Явись ко мне, седой демон! Ой-ой-ой! Чур меня, чур меня! С нами крестная сила! Бывает ли свадьбе? Не бывал! Что за дьявольщина? Бывает ли свадьбы? Бывает, да не скоро. Вишь ты, не поддается. Исчезни, окаянная! Ой-ой-ой, чур меня, чур меня. Не бойся, ничего. Развяжи глаза. Вишь ты, какая оказия. Не поддается старшой. Придется без него ладить. Подсоби, старинушка, обойди старшова. Нелегкое дело. А что за работу пожалуешь? Да я тебе четверть ржи и полтину денег челом бью. Ну-тка, по рукам. Ладно, девка будет твоя. Не кручись, молодец, к горю сделаем конец. Назову тебя я братом и пойду к невесте сватом. Ты об этом не дужи, припасай лишь четверть ржи. О том, дедушка, ни слова, будет рожь тебе готова. О дарах ты не дужи, только дело не держи. О дарах ты не дужи, только дело не держи. Я тебе жену добуду, или мельником не буду. Чудеса ты все творишь, как рублем меня даришь. Мы пойдем приготовляться, как с невестой повидаться. Пойдем к делу подбежать, пойдем к делу подбежать. Пойдем свадьбу затевать, пойдем свадьбу затевать. А что при нам поселеем, да при тебе.
повеселее, так зайдем мы в кабачок, тяпнем дамин за крючок, так зайдем мы в кабачок, тяпнем дамин за крючок. Пойдем, пойдем! Эх, да чего ж колдуны эти к вину жадны? Век бы в кабаке сидел. Эх, дали с ним. Пойду к Анютиному двору. Авось и ее ненароком повстречаю. Это она поет. Что дружку свою почуть, чуть я мила. Я бы всякий день немножко с ним видалась, хоть в окошко, и не в скуке бы жила, и не в скуке. Плетнем прячешься. Ох, дедушка, поди напужал-то как, а? Слыхал ли, как она жалобно про меня песню пела? Дай срок, не так еще запоет. Здорово, Конюта! Здорово, дедушка Фадей. Красавица ты моя, на всю жизнь тебя полюбил. Дай мне хоть рученьку свою. На что это пристало? При чужих-то людях. Светик мой стыдиться, станем мы при нем дружиться. Дай мне рученьку свою, дай голубушку мою. Ничуть это не годится, чтоб так при людях резвиться. Отвяжись и не шути, в этом вовсе нет пути. Его нечего таиться, старик этот пригодится. Распознай сама его, он пригоден для всего. Распознай сама его, он пригоден для всего. Ай-яй-яй, уходите скорее, старуха моя на крыльцо вышла. Спрячемся за плетень, а то старуха-то наведет тень. Ты, Рискуша, все на улице. Ты бы лучше кросно ткать смышляла. Да теперь уж темно, маменька, ткать-то. И наложись да спи.
Завтра вставать рано. Да мне и спать-то не хочется. Поди, поди, тебе сказано. Куда, право какая? И повидаться с дружком-то не дает. Ох, и что мне с ней делать, не придумаю. Девку замуж пора. А где жениха смыслишь? Благородного калачом не заманишь. А за мужика сего лапого умру не отдам. Потому я чай дворянского роду. Тебя старый черт нелегкой носила. Вечер на дворе. Да только так, что и дотащился. Стой! А я без тебя дочку просватала. О, а за кого эдак-то? Да за кого я знаю. Ну, я тоже просватал. А да тебе мне и дела нет. Я на своем поставлю. Как не стану, а достанут марины ножи. Как не стану, достану своей дочке до жениха. Дочь, там я, в этом лете, молодец есть на примете. Дочь мою кой может взять. Сколько хочет, пусть он спорит, а меня не переспорит. Дворянин мой будет взять. Ой, пожалуй, что я взорю, а тебя я переспорю. Я крестьянин будет взять. Я там за дворянина, я там за дворянина. Я там за мужика. Понимаешь, елова голова, за нашего брата, за крестьянина. За такого ж дурака, как сам. А, лихне. Не дурак наш братитина, и работник он прямой. Или взять не будет мой. А вот будет. Нет, не будет. А вот будет. Да нет, не будет. Да ведь я большой к дому. Да не быть пока ему. Почему? Да потому. Почему? Да потому.
ты мужик, а я дворянка. А крестьянка, слышь, крестьянка. Опомнись, старый ты пес. Ты ведь знаешь, что я рождена от благородной крови. Опомнись, ведьма. Ты уж 20 лет как моя жена. Да хоть я твоя жена, а тебя никак не тешу. Я вот раз тебе отвешу, то и будешь ты смирна. Я плюю на эти мраки. Ну, гляди, дойдет до драки. Мраки, мраки. Хоть боюсь я греха, а скрою те три уха. Твои-то я угрозы знай хотела наплевать. Ну, глядишь, на что слезы, ты не стала утирать, ты не стала утирать. Думаешь, ты этого дворянского отродья, так тебе и черт не брат. Эй, гляди, не спорь, женища, возьму добрую плетищу, сварю варскую спинищу, будешь жить, как я хочу. Будешь жить, как я хочу. Я тебе старому хренчу, сама втрое отдачу. А ты с дочкой простись, а ты с дочкой простись. Эй, жена, ты слышу, уймись. Самомис, самомис. Эй, гляди, поберегись. Я тебя не боюсь, с женихом уговорюсь. За кого хочу отдать? А тому-то не бывать. Потому-то не бывать. Потому-то не бывать. Девки, другую спойте, позаунывнее. Это уж очень жалобно. Спойте еще иную. Вот это ладно. Эй, Анюта, ты куда-то забился-то? Подь-ка в избу. Иду. А мы тебе здесь песни свадебные пели. Матушка, да за кого ж ты меня выдать-то хочешь? А за кого надо, за того и выдам.
Это что у вас тут? Да ты никак и прям свадьбу затеяла. Так и быть, по моему хотению. Ты хоть тресни, а отдам дочь за помещика. О, свихнулась баба на помещике-то. Да отколь ты ее сумбурщица взяла? Из деревни Доброй Пожни, села Хлебородова помещик. Вот тина. Да там и помещиков-то нет. А на них есть. Мне Фадей Мельник высватал. Кто? Фадей Мельник? Он тебя, дуру, морочит. Он Мельник-то мне из той же деревни жениха высватал. Дворянина. А врешь, крестьянина. Побожись. Да вот с места не зайти. Ну, попадись он мне, нечистый дух. Да вот он и сам сюда катит. Эй, здорово, соседушка. Здорово будьте. Здравствуй. Это ты что ж, Водяной? Кого ты моей дочке высватал? Ты говорил, что жених дворянского роду. То и есть дворянского. Как так дворянского? Ты же мне детину хлебопаш напрочил, крестьянина. А я и теперь на том стою. Ах ты обманщик. Мучная твоя душа. Стало жениха тот мужик? А нет, дворянин. Фу ты пропасть. Да ведь ты сейчас только сказал, что мужик. Ну, известно, мужик. И теперь я тобою, в своем слове я стою. Этой ночи, что есть мочи, я чудес вам натворю. Я чудес вам натворю, вас друг с другом помирю. Подождите, не ходите, жениха вам покажу. Подождите, не ходите, жениха вам покажу. Жениха вам покажу, и все дело распишу, и все дело распишу. Ага, стой, стой, убежал. А, вот и поди с ним. А как ты смышляешь, старуха? Уж не оборотня ли он нам сватает? Чего доброго и быть так. Вижу я, нас сват морочит, обмануть знать всех он хочет. Только как он там не дюж, да ведь я и сам уключ. Как обман его я смечу, то как черта изувечу, то как черта изувечу. Провожу с двора дубьем, провожу с двора дубьем, провожу с двора дубьем, провожу с двора дубьем. Гляди, гляди, назад идет, да еще не один. Уж то не жених ли, какой красавец. Ну, ну, вот вам суженый, вот вам ряженый, по нраву что ли? Да коли дворянин, то и по нраву. Коли земле пашет, то и зять будет. Ладно, ладно, слушайте, что я вам петь буду. Уж как шли старик старуха из лесочка с ними дочка пригожайка, из лесочка с ними дочка пригожайка. А навстречу им попался сосед мельник не бездельник ворожайка, сосед мельник не бездельник ворожайка. Сосед мельник загадает им загадку, сосед мельник загадает им загадку. Им загадку, правду матку загадает. Еще что до такого, на Руси у нас давно сам помещик, сам крестьянин, сам слуга и сам хозяин, сам и сеет и орет, вам пар хлебушка кладет. Понатужьтесь, отгадайте, отгадайте. Понатужьтесь, понатужьтесь, отгадайте.
Моряки на то догадки не имеют, не имеют и не могут отгадать, не имеют и не могут отгадать. Так вот да что воно, на Руси у нас давно. Сам помещик, сам крестьянин, сам слуга и сам хозяин, сам и пашет и орет, в амбар хлебушка кладет. Это знайте, не вступайте больше в спорец. Его знают, величают, однодворец. Слышали? Однодворец! А однодворец и крестьянин, и дворянин все один. Вот она на мое и вышла. Вот тебе на! Ну, удружил ты мне, соседушка. На что, старуха, скажешь? Коль не мужик, то и быть за ним, Анюте. Филимонушка, суженый. Анюта, Любушка моя. Ах, одно сват в толк не возьму. На что тебе для этого дела нечистая сила надобна была? Нечистая сила, сватюшка, всегда для одного и того же дела надобна. Дуракам головы мутить. Вон на что. А кто ж это из нас дураком-то был? А про то ты добрых людей проведай. А сейчас давайте песни заводить. На девушке дети.
будет мне от них карман полтина. Как я в прошлое время, что не даром приходил, я проклятал уходил. Провожать караван сошать.